Олександр, дуже приємно з вами познайомитися. Ми з вами, на жаль, за цей буремний рік не бачилися з того самого моменту, коли про репера Ярмака дізналася вся країна завдяки вашому славетному, ну можна сказати, гімну майдану. Моя страна люпа на галіні. Достанут гору и поверь мне И не помешает нам никто Свободой напиться Пока в каждом из нас живет душа Украины На самом деле у меня был еще трек до этого Я ж -то вообще ждал этого Майдана В июне месяце у меня был написан трек Зона, такой жесткий трек Который касался именно режима Януковича Моя свободная страна Стала зоной Теперь народ Какая конституция, какая демократия Моя страна живет мне все горели, Сань, пожалуйста, не выкладывай его. За такое посадят. Мы его выпустили где-то в ноябре уже, когда только начинался вот майдан, когда студентов побили, происходили такие уже моменты, когда умерли первые люди на майдане и уже ну, другое состояние было там души. И вот написал 22. Я пошел, смонтировал клип, мы его выложили на YouTube и все и так. Якби как бы пошло, людям, видно, понравилось. Ваші концерти забороняли в Росії? Чи ви одразу відмовилися і навіть не намагалися влаштовувати їх? Ситуація була така: у нас ще в, в сентябрі 2013-го було підписано 6 договорів на. концерты в России. Это Москва, Новосибирск, Красноярск, Пермь, Казань. Мы как бы обязаны были ехать по договору. Ну и как бы тогда у меня еще была вера в то, что я могу поехать с такой миссией крестового похода что-то изменить, да, что-то донести людям туда, особенно там в Сибирь. Не, э, ребята сказали, что за концертами моими следит ФСБ, все, что я говорю со сцены. Из, в Новосибирске у нас произошел конфликт с организаторами, они нехорошо с нами поступили, не выплатили всю сумму. Ну, то есть те ребята нам пригрозили тем, что, типа, будете выделываться, у нас вон знакомые ФСБ за вами и так следят, если что, вас как минимум на 15 суток закроют. Ну... Звісно, діла, що сказав, я вам просто позвоночники поламаю. Якщо <laughs> ви будете ще такое говорити. Давайте познайомимося з вами. Мене звуть Катя. Аня. Аня. Дуже приємно. Чи познайомилися ви з Олександром під час Майдану до цього? Чи пізніше? Пізніше. Да. Тобто, ви познайомилися вже з всенародним улюбленцем Ярмаком. Ніше. Ні, Да, тоді ще не був народним улюбленцем, Ми просто познайомилися. Просто як от є. такой парень, есть такая девочка. То есть не было такого, что я там звезда или что-то такое. В момент, когда Александр стал зеркой, изменился он, изменилось ваше життя? Он более мужественный стал в семейной жизни. Понимаю, что я там несу ответственность там, за кого-то, за, за девочку, за свой, за свой коллектив, за все. Вот мы едем сейчас в Краматорск э, с концертом. Э, ребята так как-то немножко переживают, ехать, не ехать. И еще плюс проблемы в Краматорске. Наш концерт никто не дает провести. Мы уже мэру писали. Хотим приехать, сделать благотворительный концерт и все деньги собрать для наших солдат, которые сейчас там мерзнут. Да? Нам не дают провести, все залы отказываются э, проводить про украинский концерт. Я хочу, чтобы как-то, не знаю, министерство культуры или кто разобрались с этим, потому что ну так дальше не может продолжаться. Мы боремся за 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 их мир, да, а они вот как-то не понимают.